Это а человек. имеет свой тез. Мысль. На один заданный текст. И они этими мыслями обменяют. Что такое теза? Это объект. и его предмет <реклама> объект это, это про что вы видите дальше диспут э, вообще будет сделан из трех этапов первый этап я вам раздаю текст вы его читаете и делаете свои цезы. Каждый, листочки, тесты. Потом, второе, это вы расходитесь по командам. И выбираете одну тезу, с которой вы будете работать на протяжении всего диска. Третье это сам... первое это когда вы приходите и рассказываете свою тезу и другая команда тоже приходит и рассказывает свою тезу я выбираю с какой тезой будете вы работать моими моем и та команда которую вы не выбрали она придумывает контур для вас это противоположность Тезу. То есть может быть другой объект, другая характеристика объекта. То есть противоположно. Второе, это когда вы уже создали, создали конкурс и тезу, вы обмениваетесь им. То есть рассказываете, э, почему вы выбрали эту тезу, как она раскрывает текст. То есть э, вы рассказываете, что вы делаете. третий это анализ. Я вам напишу вопрос, почему. Моя команда выиграла. Да и второй вопрос это почему другая команда проиграла да, я не знаю вы тяжелая сказали же чуть-чуть ну а вы смотрите вот это доза, которую вы написали я говорю, ну вообще за страница была записана. Ну, Пытайтесь mm -hmm. да, сократить его дома. Mm -hmm. да, mm -hmm. Я уже сократила. Mm -hmm. Я забыла. Mm -hmm. Так, следующая. Mm -hmm. mm -hmm. Я тоже. Так, нет, давай. Подожди, я вспомню. Mm -hmm. Помню просто, как нужно писать и забыть. Okay. Okay. Mm -hmm. Я так, я не вспомнил. Вспомнил, вспомнил, вспомнил. Мысль такая, что жизнь она начинается и кончается. Все нормально. Понял, что так и Все. Как тебя зовут? Кирилл. Все. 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 Не Продолжаем. что минус? Нет, это так. Я обращаю внимание. Это ничего не значит. Вот на этом месте, вот на этом здесь все звучит. Так что представляйтесь. Ну, Но... ты как да. Да. просто новый ты, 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 как как ты я не так ты не вспомнишь, что Как тебе зовут? тебя знаю, я... Да? Давай я. продвигай. Свигай. Рассчитывай. Пихай. Я согласен с Белым Гейтсом. Мы должны уважать своих родителей, сами зарабатывать себе на жизнь и не бояться своей жизни. Я согласен с Белым Гейтсом. Какой добрый молодой прошлый шаг, у она уже была, И будут бежать близкие люди. Бежать и греческая, и еще не понимаю. Тебе почему бежать вообще после того, как ты уже обучился У меня есть еще, есть еще один okay. okay. пример. Uh, uh, сначала мы наступили потому, что мы все равны, что мы все одинаковые, что будущее у нас тоже одинаковое, но оказывается в реальной жизни, что все не так

я только помогаю, вот это лучше всего. Просто объясните, еще раз? Нет у меня двадцать лет. Конечно. Это легче всего. Да. Легче всего, правильно? Не, надо искать сложных путей. Все же. чем что. нет. чем сложнее путь, тем сложнее его сделать. Чем легче, легче сделать то же самое. достижение. А сложный нет. путь дается для того, чтобы испытать себя. И нужно его пройти. Да. Потому что через разные путь каждый может пройти. Так Вы должны просто... объяснить, почему именно эту э цитату вы выбрали, почему именно вы ее придумали, почему вы пользуетесь ней ну, в жизни. Ну, объяснить можно всегда любую цитату. мы всегда. То, что вы сможете нормально объяснить. Что-то у меня есть интересное. Вы и обо еще этом. Кто-то из вас решит? он выйдет с доски будет как бы защищать. Может, это самая легкая теза? Ее, ее решили это как... Когда ну, есть проблема, мы А, один человек будет... ну, да, будет один человек. человек. А кто убежает? А, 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 надо, надо сделать такую тезу, чтобы они рассказали про что мы говорим, Нет, нам это тезу объясняет. Все, я понял. Мы так должны защитить, чтобы у ну, них не было как бы ну чтобы они не могли нам ну, в ответ что-то сказать. Ну давайте, это самое еще будет в твоем жизни, это самое нормальное. Люди, выберите нормально. э, вашу тезу и кто сможет ее правильно сказать. В общем, первое. Все, решение. Нет, да. Волей, я не Хорошо, да. У нас то знает, наверное. Все согласны, что, что последний Да, Ну Генри Ну все, давай. Теперь кто будет защищать? Я давай надеюсь, просто что ваши выберут. Я не знаю. А кто говорит, что будет делать? Самый страшный момент. Давайте После. можем. Иногда читая по снова. Ну давай, что это значит. На ошибках люди учатся. Это во-первых, а во-вторых, что я, а во эм, эм, я хотела сказать. Пользу старой версии, что попытки говорили, да, не тот да. попал, кто в беду попал, а тот кто попал, кто с духом пал. Можно эм, всегда из любой проблемы выйти. <сínt> я же Так, и сразу оглашайте свои очередь. <не царь, но> Невдайма, це ж почати знову, але вже більше можна. Життя несправедливо, потрібно з цим змиритися, але ми не маємо пускати. Давай. Подожди, Ха-ха. Витяжі, маємося,

Выходит человек, сначала команда номер и рассказывает свою тезу, объясняет ее, почему она ее выбрала, как она соответствует тексту, как она его открывает смысл вот, ее мы в порядок и просит Питание можно закрывать, в Правильный, так. Правильно ли я? Правильно зрозуміло зазумі, або зрозуміло. Я правильно зрозуміла, але на дануках чаться люди, і без них а, ми не зможемо обійтись, так? Але ж бувають різні люди і а, різні ситуації, і деякі люди можуть пустити руки і не рухатись далі. Добуває таких. Настільки сильних ситуації, що можуть зламати людину. Людина повинна зважати на всі перешкоди та рухатися тільки вперед, тільки вперед. Чи правильно я зрозумію, що ваша група вважає, що потрібно з малечку ставити цілі і протягом свого життя їх досягати? Так. Ми мали на увазі те, що в житті бувають перешкоди, так? але ми повинні їх до петь. Будь-бо ви не подавати з корешкоди. І ці, ну, це головне. Не обов'язково слова ставити ці дзьмалочко, ну я думаю, сказала. Не обов'язково. Я неправильно. Тобто ти повинен прийняти поразку, але навчитися на ній і знову почати і рухатись далі. Хорошо. Mm -hmm. mm -hmm. Це абсолютно вірно. Корешкоди, вони завжди є. Їх повинно, їх людина повинна прийняти. Не перешкоди завжди є. Це ви маєте мовити. Там тепер треба зробити контртезу, що перешкоди не завжди є, не у всіх. Подумайте і довестися. А вам на наступному часі чому завжди є перешкоди? Я не допомагаю, я хочу визначити об'єкт, який відбувала аварія. Я не погоджуюся з враженням команди номер 2 тому що не у кожної людини є труднощі у житті. Тої людини, у якої буде наприклад, батько президент чи урядовець. на команди, І правильно що треба проводити велику надію на своїх бобі треба покладати надію на своїх батьків, треба Дуже завжди а, досягати успіху самому, вчитися на своїх помилках, щоб правильно сама своїх Чи Правильно, я зрозумів прость батьків. Е, По-перше, ви самі противорічні спир, тому що ви сказали, що е, цих труднощів буде менше, але вони все одно будуть. І, по-друге, не все розшива. Чи правильно я зрозуміла, що ви стверджуєте, що є люди, в яких немає ніяких проблем? Проте таких людей немає цілі. Ви говорите, чи правильно я зрозуміла? Подалися розуміють. А далі ви говорите своє непогодження. Це ви все розрізняли. Це вже не розуміє. І на це у вас буде час наступного разу, де група. Повинна сказати, чому вона виграла чи ні. Зараз питання. А ви під виглядом питання протиставлення показуєте своє. Не погодьтеся. Ви вважаєте, що проблеми можуть бути в тих людей, хто нічого не хоче досягти? Проблеми бувають завжди, але потрібно їх вирішувати та вчитися на своїх помилках. Це останній тур. У вас є 5 хвилин, щоб ви е підготувалися і відповіли на ці питання. Чому моя команда, команда виграла, а інша команда програла? Ми бажаємо, Чи що команда номер поразку. Тому що, по-перше, вони самі собі заперечували в деяких своїх висловлюваннях. А по-друге, по-друге, вони якоюсь мірою погодилися з нашою тезою і саме це вказує на їхню поразку. Це були ем, майже однакові тези. Але ми розкрили нашу тезу лише, ніж ви. Ми вважаємо, що команда номер 2 е, отримала поразку, бо у нас з самого початку, були від від майже однакові тези. Е, і нам сказали, щоб ми зробили контртезу проти, проти їхньої тези, але що у нас були однакові тези. Тобто ми робили контртезу проти своєї тези. Я обожаю, что вся э, команда оправдала себя. Вся команда промыла. Oh, Ще я обозначаю самую активных команду. В этой команде самая активная Диана, а э, здесь И. Mm -hmm. И у первой и второй команды были э, тезы на одну и ту же тему, то есть э, они одинаковы только разными словами, им было тяжело, им нужно было придумать контртезу на свою же и они ее оправдали.